Согласно плану проведения восстановительных работ, сегодня проводятся работы по замене разрушенных плит перекрытия на жилом доме номер 33 по улице Кирова. Силами коммунального предприятия «Стройспецкомплект» и техники, приданной с акционерного общества «Концерн Стирол». Сегодня мы планируем заменить 3 разрушенные плиты, снять плиты разрушенные и вложить плиты новые. После чего начнется процесс восстановления кровли, учитывая то, что стропила, цемент, шифер, песок, кирпич, все уже поднято на кровле. Я думаю, мы в ближайшее время завершим ремонт этой кровли.